Игра на телефон, в которой тебе нельзя издавать звуки. В этой игре ты оказываешься в отдаленном от цивилизации отеле, где все работники — это люди, которые превратились в мутантов. Хоть они и ничего не видят, но зато имеют очень хороший слух. И так как у тебя не будет никакого оружия, все, что ты можешь, это закрывать рот руками, чтобы не произнести ни единого звука. А еще следить за тем, чтобы ничего не упало и не заскрипело. Тебе нужно дойти до конца, чтобы узнать скрытую правду о сюжете и выйти на хорошую либо плохую концовку. И да, графика в игре просто шикарная. А полную версию игры я скинула в свою телегу в шапке профиля.